Добрый день, дамы и господа. Сегодня у нас 15 марта 2019 года, и у микрофона Леон Вайнстайн. Великий лидер турецкой державы Эрдоган сообщил евреям, гражданам Турции, что он не уверен, что сможет удержать толпу от погромов. Обращение Эрдогана к Нетаньяху, в котором он это сообщил, приблизительно было следующее. Если, мол, ты не перестанешь провоцировать Турцию, кстати, я не знаю лично, что он имел в виду под провоцировать Турцию, то, Турция отыграется на собственных гражданах еврейской национальности. Думаю, что в Турции запрещено иметь оружие, населению. Поэтому нападающим погромщикам бояться будет нечего. В США у нас на руках около 300 миллионов стволов. Большинство в руках, кстати, республиканцев. Так что погромщикам, если, не дай бог, Конгресс продолжит свое потакание и де-факто поддержку антисемитов, то надо будет выяснять, где живут евреи-демократы, а где республиканцы. И, грабить демократов. В доме, например, моего приятеля здесь, в Лос-Анджелесе, на 4 человек 12 стволов оружия, и все он, жена и 2 сыновей еженедельно ездят по воскресеньям, совершенствуются в стрельбе, борьбе и драке с ножом, между прочим. Не завидую, если кто-то сунется. Демократам оружие у американцев не отнять. При первой же попытке в штатах Миссури, Миссисипи, Айова, Техас, Аризона, это просто гражданская война. Ну а Турция, экономика летит в пропасть, как и со всеми диктаторами. Эрдогану нужно срочно искать виновных, как всегда. Евреи, если они не покинут пределы этой когда-то культурной и образованной страны, именно они станут этими самыми стрелочниками. Интересно, что большинство убегающих сегодня турецких евреев бежит в Испанию и в Португалию. То есть те самые страны, в которые во времена инквизиции, преследования, они бежали, из которых в Турцию. Не думаю, что при нынешней ситуации в Европе, европейские переселенцы, еврейские переселенцы долго будут чувствовать себя в безопасности среди мусульман, наводнивших Евросоюз. На совершенно другую тему всплывают детали появления в американской печати печально известного досье на Трампа, которое, как выясняется, теперь было передано сенатору Маккейну. То есть слухи давно ходили, но сейчас, уже все точно мы знаем. Республиканцу, и личному врагу Трампа. Когда-то Трамп, сказал, что он вообще героев любит те, которые не сдаются врагу. А те, которые сдаются врагу, в его книжке называются не герои. За что Маккейн смертельно на него обиделся. Передано это досье было сенатору самим Кристофером Стилом, который, как мы знаем, был, составителем, вернее, даже не составителем этого досье. Мы не знаем, он сообщил, Маккейну Стил или нет, что информация, сообщена ему за деньги, из высшего эшелона руководства ФСБ, России. И что он, не знаю, опять же, сказал это или не сказал, он никак не подтвердил эту информацию, никак не имел возможности ее подтвердить. И передает просто то, что называется, одна баба сказала. Вернее, не одна баба, а что ему вручила ФСБ, которая, если верить демократам, могло лишиться жизни за это, потому что Путин хотел Трампа, как говорят нам демократы, мечтал о нем, снился ему Трамп во сне, и Путин вместе с Жириновским от счастья стонали. И путинская путинская ФСБ, подсекает его, дает компромат на доньку, за которого Путин борется. Вы можете поверить в это на секунду, да. В общем, получил Маккейн досье, прочел, возрадовался и понес его в ФБР. А его сотрудники потащили копии по газетам и телекомпаниям. Так что потом сенатор Маккейн мог сказать, что он ничего в СМИ никогда не передавал. Он действительно ничего не передавал в СМИ. Передавали его помощники. Опять сотрудники, прямо как
путинские, да, делали то, что им как бы запретил делать против его желания, да, вот, поверим ему, правда? Вот. Помощник Маккейна, значит, запретил репортеру, как он потом сказал, значит, на допросе, значит, из BuzzFeed, опубликовавшему всю эту историю самым первым, например, делать копию. Но пока, значит, репортер изучал досье, ушел на полчаса, и вот такой плохой бяка, нехороший репортер, оказывается, имел телефон с собой. Представляете себе, притащил с собой телефон, в котором была камера, и умел фотографировать, что совершенно ужасно. Или, кстати, может быть, со сканером был телефон, это я не знаю. Вот такой плохой, хитрый и находчивый оказался репортер по имени, значит, Бенсенджер. А Маккейн и его помощники были хорошие, но глупые. Поверим? Да? Да? Мальчики из ФБР, сага продолжается дальше, по случайности именно к тем, кто имел прямые и близкие связи с людьми Хиллари, пришел, значит, Маккейн, и вот это досье его передали. Значит, то есть Хиллари, которая заплатила за это досье, значит, чтобы досье составили, но ничего о нем не знала, правда, да? Вот, поверим еще раз. Так вот, значит, мальчики понеслись с этим досье в специальный суд. Сказали, что все на 100% правда, потому что здесь написано, что они проверили 2 раза и имеют подтверждение всему тому, что написано в досье, и уговорили судью дать разрешение на прослушку избирательной кампании Трампа, о чем, конечно, ни Хиллари, ни Демпартия сном духом не знали, и никакой информации никогда не получали, правда? Вот. Как-то очень в мире политики, значит, странно все это происходит, да, значит, кто-то очень высокий обратился к, значит, сэру Эндрю Вуд, это, значит, бывший посол в Великобритании, в Москве, с просьбой информировать Маккейна о досье. Значит, Вуд говорит, что не знал, что досье было заказано людьми Хиллари и, значит, оплачено ЦК Демократической партии, ну, не имел ни малейшего понятия. Он сказал, что к нему пришел Стил и, значит, показал досье и сказал, что у него есть очень важная информация, которую надо передать Маккейну. Возникает вопрос. Платила Хиллари? Значит, почему информация не пошла к ней? Почему не пошла, скажем, в Демпартию, которая внесла там тоже здоровую часть денег для этого досье? Или через них к коллегам-республиканцам? Почему через бывшего посла Стил передавал ее ненавидящему Трампа Маккейну, чтобы тот решил, что эта информация приходит к нему, я думаю, прямо из Англии, из чистых рук. Но мы-то знаем уже, что тот же Стил во время подготовки досье общался с представителями Госдепа, значит, например, с Брусом Ли, значит, нет, Брусом Ором, Брус Ли это совершенно другой человек. Почему с ним? А его жена работала в той самой компании, значит, которая наняла Стила и оплачивала его деятельность. Так сказать, голова уже, так сказать, идет, да? Значит, некая компания, которая называется Fusion GPS, получив деньги от Хиллари и от Демократической партии, наняла вот этого самого Стила в Англии, который обратился к своим якобы друганам из ФСБ, и те эту информацию для него собрали тайно от Путина, потому что Путин очень разозлился, правда, он же был за Трампа. Вот. Тайно передали Стилу, значит, Путин после этого их всех, так сказать, если узнал, казнил, правильно? Вот. А Стил уже не пошел почему-то в Демократическую партию, не пошел к Fusion GPS, не пошел к тем людям, которые ему прислали деньги, не пошел к Хиллари Клинтон, а пошел через знакомых к послу Великобритании в Москве, который знал Маккейна, а тот связался с Маккейном и сообщил, что есть вот такая интересная информация. Вот. Как-то что-то странное здесь во всем этом есть. Правда, такое вот странное. Значит, а Брус, вот это самое, о котором я говорил, значит, который не Ли, ответственно, а Ор, он встречался вот с этим самым Стилом в то время, как он тут готовил это досье. И потом он бегал, значит, после этих встреч в ФБР и с кем-то там тоже встречался и рассказывал. А ФБР само не встречалось
со Стилом, потому что Стил, значит, по утверждению ФБР, все рассказывал журналистам, они этого не могли допустить, и поэтому полностью вычеркнули его, прекратили с ним всяческие взаимодействия. Как прекратили? Ведь Брюс Орр общался со Стилом, потом шел к ним, они задавали какие-то вопросы, он шел обратно к Стилу, он отвечал, он обратно шел туда. То есть они как бы к нему, с ним общались, да, но через Стила. Вот интересно. Вот. Значит, теперь, значит, на Брюса Орра, значит, принимали, слушали, значит, ФБР и ничего не рассказывали в Хиллари Клинтон компанию, да? Но зато Fusion GPS, которая была нанята компанией, значит, знала все, что происходит, значит, между Стилом и Брусом, потому что теперь Стил им рассказывал и докладывал, мы так себе представляем, да, тем людям, которые платили им деньги. 8 миллионов в общей сложности, 3 от Клинтонши и 5 от Демократической партии, кассу, которую она тоже контролировала. Значит, теперь знаю из-за этого, что досье сюрпризом, ну, никак для них не было. Правильно, да? Вот, ну, как бы тебе сказать, ой, это сюрприз. Нет, не было сюрпризом. Но они почему-то сказали, и это есть в допросах всяких, что руководство, значит, ФБР утверждает, что они впервые увидели это досье, когда это досье к ним принес, значит, Маккейн. То есть, может быть, они досье вот само, кстати, вот такое зелененькое, серенькое, какое-то еще увидели в первый раз. А то, что в нем они давно знали, читали, и я подозреваю, даже немножко руководили процессом составления его. Кстати, вот Орр общался с этим самым, со Стилом, Кристофер Стилом, но был еще один человек, который с ним общался, по фамилии Блюменталь, тоже, значит, был в постоянном контакте со Стилем, но это уже просто друган и близкий к Хиллари человек, которому она все время писала какие-то не очень понятные, а потом срочно уничтожала имейлы, которые, так сказать, у нее с ним были. Значит, похоже, что вот эти два человека, один, значит, через ФБР, значит, Орр, а второй, вот этот Блюменталь, руководили, по крайней мере, направляли действиями Кристофера Стила, я думаю, так сказать, говоря ему, чего надо нарыть. А тот уже передавал, значит, в ФСБ и говорил, нарыть надо вот это. Ну, а те и нарывали. Вот. А Маккейна поймали на дурачка. Значит, сыграв на его, в общем, ненависти к Трампу и сделав вид, что это от него, от республиканского, очень уважаемого сенатора, не от них ни в коем случае. Поэтому, конечно, это досье легитимно, раз оно пришло от него. Добавим к этому, что, скажем, еще один штрих, что Маккейн с послом и со Стилом, вот эти вот свидания происходили в Канаде, значит, на конференции по безопасности в Канаде. Почему-то среди приехавших на эту вот канадскую конференцию был некий человек, которого, значит, зовут Ринат Ахмедшин, который, как нам теперь известно, сопровождал Наталью Весельницкую во время ее страннейшего визита в избирательную кампанию Трампа 5 месяцев до того. Вот что он там делал, значит, до поездки на, значит, канадскую конференцию, а Весельницкая связана была вот с этой самой с Fusion GPS по другим каким-то делам. Клубок совершенно фантастический. Значит, сенатор Маккейн позже заявил, что никогда не встречался с, значит, Ахмедшиным. Но он и в СМИ папочку не носил, правда, сам. А развозили его помощники. Маккейн на вопрос, встречались ли ваши помощники, значит, с Ахмедшиным, не ответил. Вот. Ну и на закуску, значит, дочь Клинтонов, Челси, написала на Твиттере, что антисемитизму типа вот того, что Ильхан Омар произносила в Конгрессе, не должно быть места в американской политике. Кстати, спасибо, Челси. На завтра, после этого, она была в университете Нью-Йорка, где группа студентов, увидев ее, значит, подбежала и стала кричать ей в лицо, что она исламофобка. Это потому, что она, значит, против антисемитизма. И что из-за таких, как она, убивают мусульман в Новой Зеландии. Это как раз вот случилось, да? То есть из-за таких, как она. Вот. Как это иронично.
что люди, которые раздували вот весь этот костер, а сами теперь в нем горят. На этом все. До свидания.